Здравствуйте, ребята! Скажите, какое событие мы ежегодно празднуем 9 мая? День Победы, молодцы! А какому важному для нашей страны событию, которое случилось много лет назад, посвящен этот праздник? Окончанию Великой Отечественной войны. А знаете, что в День Победы устраивают салют? Ребята, кто из вас видел салют? В какое время суток обычно запускают салют? Да, вечером, когда уже темно. А самый большой и самый красивый салют запускают в столице нашей Родины, в Москве. Сначала начинают греметь мощные залпы орудий, а потом в ночном небе вспыхивает множество ярких разноцветных огней, которые рассыпаются на множество сверкающих искр. Люди смотрят на эту красоту и радуются. Ура! Победа! Как, ребята, красиво? Вам понравилось? Посмотрите на иллюстрацию и обратите внимание, что пучки салюта могут состоять из линий, исходящих из одной точки в произвольном направлении, по кругу, как лучи солнца, в виде полукруга, фонтан, парные и одиночные линии, на концах лучей огоньки в виде звездочек, снежинок, кружков. Давайте мы с вами тоже устроим салют для ветеранов войны. Для этого нам понадобится черный лист картона, 3 тоненькие полоски из цветной бумаги, пластилин несколько цветов, доска для лепки, клей-карандаш и салфетка. Ну а теперь я покажу, как будем делать салют. Сначала сделаем шарики из пластилина для нашего салюта. Я выбрала пластилин желтого, красного и зеленого цвета. Берем пластилин желтого цвета, отщипываем небольшой кусочек и скатываем 5 шариков. Кладем их на доску. Точно так же делаем шарики из красного и зеленого пластилина. Теперь приступим к работе на нашем фоне. Откладываем полоски в сторону. Берем желтую полоску и наносим на нее клей. Приклеиваем полоску на наш фон. С оставшимися полосками делаем то же самое. Закрываем клей. Берем салфетку и вытираем руки.
верхний стол. Затем берем шарик желтого цвета, кладем вверху над полоской и размазываем его вниз. Берем следующий шарик, кладем его рядышком, тоже размазываем вниз. Это у меня будет желтый салют. Берем красный шарик и делаем то же самое. Берем шарик зеленого цвета и делаем зеленый салют. Ребята, полюбуйтесь, какой у нас с вами красивый получился салют. Вы большие молодцы. Ребята, до свидания.